А Владимир Иванович рученко обратился в движение за всю Одессу всего лишь вчера. Вот представьте себе, при беглом, я бы даже сказал, поверхностном анализе его дела мы выявили ряд кричащих правонарушений со стороны, вот представьте себе даже следователя, следователя, который ведет его уголовное проваджение. Ну, соответственно, мы отреагировали по горячим следам, как говорится, и сегодня сегодня было подано заявление в областную прокуратуру о уголовном об уголовном правонарушении со стороны следователя, следователь Сергеева, следователь Киевского районного отделения милиции. Вот представьте себе, что следователь, ведущий дело, вот уважаемого человека, вот, допустила на наш взгляд минимум три уголовных правонарушения. Первое. Неисполнение судебного решения. Второе. Службово недбались, халатность. И третье. Приховывание злочина. О каком злочине, о каком преступлении и приховывании чего идет речь? Дело в том, что уважаемый человек Владимир Иванович был избит, жестоко избит своим соседом. Это произошло в прошлом году. С тех самых пор, с тех самых пор и до сего времени длится вот эта тяганина. Вот, в результате которой благодаря сфальсифицированным обстоятельствам, всего перевернутым обстоятельствам этого дела, из потерпевших уважаемого Владимира Ивановича превратили в обвиняемого. И вот сегодня должен был быть состояться в Киевском районном суде суд, на который Владимир Иванович не явился. Ну, у нас есть своя тактика, свой план как мы будем спасать этого человека от незаконного, от незаконного преследования этим и судом, и всей Фемидой, будем говорить, и и тем же надзирающим прокурором Мрихиным, который надзирал, надзирает за этим делом, и, соответственно, адвокатом. Адвокатом, лицом, который немалые деньги взял с уважаемого Владимира Ивановича за свои услуги, и просто толкает его, толкает его в статус э, э, уже из, из подсудимого в э, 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 осужденного, да. Ситуацию не оставить в беде Владимира Ивановича, помочь ему, вот, и довести дело до логического окончания. Я коротенько доповим ситуацию: 30-го, 9 12 руку, близко 9. Під час конфлікту між Рудченко і Варзай, це два сусіди, які мешкають практично за однією адресою, виникли, виникла потасовка, внаслідок якого саме Володимиру Івановичу було завдано тілесних ушкоджень, які важко назвати легкими тілесними ушкодженнями. Натомість особа, його сусід, який є значно молодшим за нашого героя, завдав йому ударів. І е, ця особа сьогодні є захищеною нашим одеським ківаловським правосуддям і виступає в якості потерпілого. Зверніть увагу від рук цієї літньої людини. Я б хотіла підкреслити, що таке спотворення фактів об'єктивної реальності є практикою Київського районного суду міста Одеси і суддя Том Коноженко. Замість того, щоб розібратися в ситуації, з'ясувати всі обставини цієї кримінальної справи, робить все для того, щоб сфальшований обвинувальний акт був задіяний як такий, який в подальшому буде пролонгований у обвинувальному вироку. Я прошу звернути вашу увагу на ту обставину, що сьогоднішній наш гість є героєм праці. Учасником бойових дій під час подій в Афганістані, людина, яка є високоінтелектуальною і дуже моральною. І якщо сьогодні це правосуддя націлене, щоб засуджувати таких людей і виправдовувати варзаря, до речі, за інформацією нашої, нашого громадського руху, який вже засуджувався за вчинення кримінальних правопорушень, в тому числі і за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. То, звичайно, такому правосуддю гріш ціна. Я б хотіла зазначити про те, що очевидно є корупція у цій кримінальній справі, очевидно, є корумпована змова. І в зв'язку з цим ми запросили до нашого сьогоднішнього товариства Андрія Маріна, який більш детально розповість, яким чином його комітет, до якого він має честь належати, допоможе нашому гостю для того, щоб захистити його право. На данном этапе нам стало известно о деле данного человека. Мы можем обещать о том, что расследование данного дела, а также судьбу человека, которого вы видите уже не молодой, а больше, чем даже преклонного возраста, мы возьмем под свой контроль. Мы не упустим ни одной детали, и все виновные будут привлечены административной или уголовной ответственности за нарушение прав данного человека, гражданских, которые ему гарантированы Конституцией Украины, а также за моральный ущерб, который ему был нанесен. Я также хотел бы обратиться, имея возможность, ко всем гражданам Одесской области и города Одесс. В настоящее время в Одесской области ситуация, мягко говоря, не из легких. В то же время нам необходимо э, признать, что часть населения нашей области пророссийски настроенные граждане. Что ожидает Одессу в недалеком будущем? Мало того, что от внешнего агрессора, который имеет вся Украина, у нас еще есть и внутренние агрессоры и всевозможного рода брожения. У нас сейчас очень много слухов о том, что в конце августа или в начале сентября Одессу и Одесскую область ожидают какие-то там террористические акты или нападения на нашу область. Я могу со всей уверенностью сказать одну, что нам необходимо давать трезвую оценку происходящего и быть готовыми к любым поворотам которые могут произойти. Для этого необходимо, отбросив все возможные амбиции, объединиться всем уже существующим организациям самообороны, для того, чтобы плодотворно сотрудничать и вырабатывать планы защиты Одессы и Одесской области. Мало того, в это время, когда во всей стране происходят такие события, наши ребята гибнут на востоке нам необходимо еще защищаться от несправедливости судебной структуры, потому что иначе ее не назовешь. В наше время происходят подобного рода э, не суды, а судилища. Наши правоохранители, они забыли, для чего они вообще существуют на сегодняшний день. Они стоят на служении народу для защиты законных прав. В то время как судебная сегодня система занимается непонятно чем и всевозможного рода деяния, противозаконы, можно полностью приравнять к сепаратизму. И мы очень хотели бы, для того, чтобы все жители Одессы, Одесской области, не бездействовали в это тяжелое время. Мы обращаемся ко всем предпринимателям. Будьте любезны, усвоить себе одну простую истину, что вам необходимо защитить прежде всего не свой бизнес, а свою страну, в которой ваш бизнес существует, и вы зарабатываете деньги. Приобщайтесь к тем общественным организациям, которым вы доверяете. Оказывайте помощь, пожалуйста, в зоны АТО. Также необходимо создать целостную самооборону здесь. Для этого, естественно, потребуются финансы и ваша помощь. И еще я хотел бы обратиться ко всем интернет-изданиям, корреспондентам, которые на данном этапе отрабатывают политические деньги и заказы отрабатывают. Ребята, каждому из вас придет в свое время ответственность за то, что вы на сегодняшний день делаете. Вы обливаете грязью тех людей, которые принимают активное участие в жизнедеятельности страны и нашего города. Которые защищают граждан от произвола судов, а также от той агрессии, которая внутри каждого э, здесь у нас в Одессе есть. То есть пророссийский настроен граждан. Мы вас видели очень многих. Я заявляю это с полной ответственностью на Куликовом поле. Вы выполняли свои роли в этом деле. Мало того, вы освещали неправдивую, выдавая информацию люди, людям относительно активистов, которые принимали участие в центре города 2 -го числа. Именно благодаря тому, что вы давали эту неправдивую информацию, некоторые активисты, патриоты Украины в данное время находятся под преследованием властей. Мало того, на некоторых из них возбуждены уголовные дела. В частности, Сергей Хадияк. Он на данный момент находится под домашним арестом, по тем сфабрикованным обвинениям, в котором вы принимаете прямое участие. Дорогие друзья, дорогие одесситы, мы вас очень просим Проснитесь и перестаньте да. жить в то время, когда вокруг идет война, жить в своей ячейке. Мы понимаем, что вам необходимо кормить свои семьи. Вы также просто вспомните, что вы являетесь гражданами Украины и на вас лежит полная ответственность за защиту своей страны и своей семьи. Большое спасибо. Дорогі друзі, я повністю підтримую висновок Андрія стосовно того, що діяльність деяких суддів, які фальшують кримінальні провадження під час військового конфлікту, військової інтервенції в Одесі відносно таких поважних осіб, відносно військових, які віддали своє життя, віддавали своє життя в зоні активних бойових дій, це дійсно є сепаратизм. Інакше це не назлежить. Я б хотіла зараз передати слово Володимиру Івановичу для того, щоб ви почули, як у нас час фальшується кримінальні провадження відносно ветерана праці заслуженого я підкреслюю заслуженої людини з такою родословною. Прошу вас, Володимир Іванович. Благодарю. <кхух> В я би хотів поблагодарити Небесну сотню, которая За счет своей жизни, своих жизней эту свору Шонку, Януковича, Захарченко, Еременко выгнали из страны. И началось то, что сегодня в народе проявилась уверенность в том, что обращаясь в такую организацию, куда я обратился сейчас, можно будет добиться справедливого и конституционного права отстоять свои интересы как человека, который живет на Украине и надеяться, что эта житница, это красивое государство с красивыми людьми, трудолюбивыми придет к тому, что в этой стране будет солнце светить, прекратится Тым идти, разрушаться дома и президенту Путину, с которым я, кстати, знаком, Владимиру Владимирович, будет стыдно, что он натворил со своими братьями. И надеюсь, что здравого смысла у него хватит прекратить эту бойню. Потому что мы не разделимы Киевская Русь и Русь и зарожденная Украина на Киевской Руси, она есть Украина, если даже не Малоруссия. Украина есть определенное государство, и это государство принято многонациональной украинской э, нацией, и поэтому принято и флаг, и, и герб, который мы гордимся, что у нас есть государство и есть все, что Необходимо для того, чтобы этот народ процветал, жил спокойно и трудом своим многократно получал себе жизнь, социальный быт и боролся по-настоящему с коррупционерами, которые захватили власть в свои руки, деньги захватили и по-настоящему издевается сегодня. Это и судьи, и прокуратура, и милиция, которые вообще, это не милиция, это э, слияние бандитских формирований с э, государственными, э, будем говорить, структурами. Так я пострадал из-за того, что я боролся за то, чтобы наказать человека, который надо мной издевается с 2009 года он без всякого разрешения разрушил мне строение, которое я приобрел для того, чтобы прожить остаток жизни. Я купил это строение, оно меня устраивало. И вот он за счет сообщества в нашем доме, это бандитское сообщество или коррупционеры, Убили бабушку, забрали у нее рейдерским захватом документы. И продали моему соседу. Сосед не спрашивает, ни разрешения, ни получил, ни документы, ничего на реконструкции. Он сносит крышу, и мою в том числе. Меня затапливает целые два года. Он настройку делает. И никуда, ни в прокуратуры, нигде, ни в милиции, никто не обращает внимания. Более того, Савицкий, зампрокурора Киевского района, боится произвести в жизнь решение суда. То есть не выполняет сосед Варзай решение суда, надо уголовное дело открывать. Он идет в суд и советуется с судьями, а будет ли принято решение, чтобы на него уголовное дело завести. А если не будет, у меня мундир будет плохой, понимаете, там запеленный или за это. Это смешно и грустно. Вот я пример чего приведу, потому что настолько это повязана коррупция, прокуратура, суд и бандитские формирования, что такие, как Варзаль, они сегодня существуют. А самое приятное вам сообщить, что это хирург, травматолог, 11-й больницы, второго отделения – который разрушил мне сначала строение, а потом приехал в связи с тем, что я подал заявление в Киевскую райадминистрацию, те подали в суд и приняли решение о восстановлении первозданных состояния нашего строения, то есть нашего дома. Вечером приехал, вы... меня вызвал, нанес мне удар в лицо, потом бросил меня в ров, который был вырыт, и бил меня до такой степени, что если бы я не сумел сопротивляться, а как травматолог, он знает, где находится в левой стороне сердца. Точка. Он старался локтем попасть туда. И благодаря тому, что я сумел локоть этот отодвинуть, он попадал по ребрам. У меня была такая отечность, что думали ребра побиты. Поэтому, когда я пошел свидетельство медицинское, бюро медицинского обследования, меня направили сразу на рентген проверить, что с головой, которую он бил, что с ребрами. И, соответственно, я терял сознание, тогда не было известно, почему причина, сейчас уже известно, это причина была то, что он нанес мне удар в лицо, потом за руку дернул, и бросил меня в этот ров, и я головой в землю воткнулся и компрессия дисков. А это очень серьезная травма. Меня отказывала левая рука, и сегодня я чувствую себя не совсем нормальным по человеком, потому что на этой почве давление под поднималось очень много. Я дважды лежал в больнице в терапевтическом отделении из-за высокого давления. Никогда мне в жизни не было давления. А травма серьезная, которая была, это символ, то есть как симулятор. Поэтому я прошел все свидетельство комиссии, все рентгены, все. И хочу, последний мой шанс, это обратиться к комиссию конфликтную, если она есть, или независимую судебно-медицинскую экспертизу, чтобы они проверили эти обследования и дали вывод в суд это слабые телесные повреждения с такими последствиями, или это более серьезные. Потому что получить инвалидность после такого разбоя, это, простите, преступление не из легких. А в 2007 году у него было такое преступление. Но ни милиция, ни суд не затребовали и не спросили, что же было в 2007 году. И только благодаря моим усилиям Через знакомых я узнал, что у него была такая же судимость по такой же статье. Вот. Но ни суд по просьбе нашей адвоката, ни милиция запросы не сделали. И неизвестно. Единственное, что сказали, он попал под амнистию. Ну, попал под амнистию, как под амнистию. Хочу в заключение сказать, что сегодня, к сожалению, таких случаев много. И много почему, потому что сейчас идет ожесточенная борьба за право нашего народа отстоять свою землю и отстоять и выгнать этих сепаратистов с нашей территории. И к ним способствуют вот подобные варзарю. Их у нас много. А их поддерживает прокуратура, поддерживает судьи и поддерживает милиция. Милиция не хочет рассматривать никакие дела, если там не внесете лепту. Если вы заплатите, как Барзак заплатил, на его стороне уже правда. А я обвиняемый. Хотя как можно меня обвинить, если он приехал ко мне, он меня вызвал. И фактор внезапности, я открыл калитку, получился по лицу, и, соответственно, я уже не буду повторяться, какую травму мне нанес. Поэтому я хочу вам всем, дорогие граждане, и соотечественники, обращайтесь в организацию, которая имеет возможности вам помочь бороться с подобными явлениями в нашем обществе. Их надо искоренять. Каким образом они будут искоренять, а я знаю только конституционных, они будут давать все возможности и будут отстаивать наши интересы и в судах, и в прокуратуре, и в милиции. Благодарю за внимание.